Поехали.なんでディアボロスが承諾した頼み事に私たちが付き合わなきゃいけないのよ。肝心の内容も教えてくれないし。Ну, приняла ты эту работу. Ты, она сейчас собираешься сказать, что мы будем тут делать Диаболос? 会いに行くのは神姫じゃ。わしらは神姫を探しておるのじゃぞ。ちょうどいいではないか。Ну, конечно же, мы ищем Камихиме. Ты что, уже забыл об этом? しかしこの神殿はかなり荒廃しているようですが、А храм-то этот запущенный. こんなところにベロボーグ様はいらっしゃるのでしょうか。 Тяжело верится то, что Белобог здесь живет. 間違いなくここはベロボーグの神殿じゃ。 Да не, это точно то самое место. Я в этом уверена. いくら荒廃してあってもここしか手がかりがない以上探すしかないじゃん。 Может, оно, конечно, немного и поношено, но это наша единственная зацепка, где ее можно найти. Ну что ж, ребят, начинаем искать. とりあえず呼んでみてはいかがでしょうか。 Может, мы начнем с того, что позовем ее? そうしてみるかな。 Да, почему бы и нет? ベロボーグいるなら返事をするのじゃ。わしたちは敵ではない。 Белобог, если ты здесь, пожалуйста, отзовись. Мы тебе не враги. お主の友人から伝言を預かってきた。 А вообще у нас для тебя есть сообщение от друга. Так, голос Диаболос разносится по всему храму. Внезапно слепящий свет заполняет комнату, из которого появляется Белобог. 私の友人から伝言。 Сообщение от друга, говорите? 友人はある事故で精神を汚染されているの。まともに口が聞けるはずはないわ。 После ужасного происшествия мой единственный друг потерял возможность разговаривать. あなたたちの言葉は信じられないわ。 Вы лжете. その事故のことも聞き及んでおります。チェルノボーグを召喚した時に精神汚染を受けたと。 Да, так мы слышали. Призыв Чернобога затуманил ее разум. そして精神汚染を受けた友人にお主は致命傷を受けてしまう。 Что привело к тому, что она тяжело ранила тебя. だからこそ光より現れたベロボーグと同化し新たなベロボーグとなるしかなかった。 Что и привело к созданию нового Белобога. Создание из света. チェルノボーグは悪の精神そのものじゃ。危険を生じたあやつを宿したのじゃろうが。 Черновой Бог была чистейшим злом. それは抑えられん。 Ни один человек не мог запечатать ее, что ты и сделала, несмотря на риски. なるほど。どうやら伝言を預かってきたというのは本当のようね。 Похоже, то, что вы говорите правду, и ваше сообщение может быть правдивым. ええ、ご友人は精神汚染を受けて狂気を帯びた神姫となってしまっております。 Да, порча твоей подруги очень сильно повлияла на стабильность, на ее стабильность. しかし時折正気を取り戻し会話をできるまでに回復しておりました。 Но во время ее момента ее истинная сущность пробивалась наружу. В результате она восстановила возможность разговаривать. そのご友人からの伝言です。 И таково сообщение ее. 私のことは気にしないでほしい。自分のために生きて。 Прошедшие дни не беспокоят меня. とのことです。 Живи ради себя. 私がチェルノボーグを召喚したせいで精神汚染を受けたのに彼女がそんなことを。 Даже несмотря на то, что это была я, кто ранил ее, она простила меня. Спасибо вам. Белобог шмыгает носом. В общем, короче, слезы
капает из ее глаз, все такое. Она продолжает горевать какое-то время. Но потом она собирается с силами. あなたたちの仲間にしてもらえないかしら。 Диаболос, позволишь ли ты мне присоединиться к вам? なんだか話についていけなくて黙ってたけど、本当にいいの？ Что, серьезно? Я вообще, если честно, не понимал, о чем вы тут все говорите, но звучит прекрасно. ラグナロクを阻止するために神姫を探している人々の噂は知っているわ。 Я слышал о группе воинов, которые сражаются с Рагнароком. あなたたちのことなのでしょ？ Ну и мне так кажется, что это вы. その通りじゃ。 Именно так, как ты и сказала. もともと私がベロボーグを召喚したのはラグナロクを阻止するため。 За призывом Чернобога у меня было только одно желание. Это остановить Рагнарок. それならばあなたたちと目的は同じ。ぜひ仲間にしてください。 Наши мотивы совпадают, и я была бы очень рада, если бы... То есть я... В общем, я вам пригожусь еще. ですがご友人は自分のために生きてと。 Но твой друг сказал тебе жить так, как тебе хочется. Ты уверена? ラグナロクを阻止し世界を平和にすること。 Если я могу предотвратить Рагнарок и восстановить мир в этом мире, そして彼女の精神汚染を治すこと。 и вернуть Чернобога ее разум, これが私のやりたいことで彼女のためであり私のためでもあるの。 тогда я сделал бы именно так. Жить ради себя — это жить ради нее. なるほど。 Понимаю. 本当はなんとなくしか分かんなかったけど、ええ、十分に伝わったわ。 Понятно, что-то вроде. Короче говоря, приятно познакомиться и добро пожаловать. Ну тогда, 歓迎しますベロボーグ様。 да, теперь ты одна из нас. Так, в общем, она улыбнулась, предложив свою руку Белобог. Так, Белобог улыбнулась в ответ и приняла руку Амона. さあ行きましょう。世界を救うために。 Ну что ж, тогда идем. Мир нуждается в спасении. Так, Белобог провозгласил свою миссию самому небу. Ну, в общем, короче, уверенность сияет в ее глазах, твердая, как кристалл. Чао. もうダメなの。疲れちゃったよ。 Как же я устала, не могу больше идти. 参ったよな。砂漠のど真ん中で砂嵐に遭っちまうなんてよ。 Плохо дело. Вот так вот попасть в шторм посреди пустыни. キュベレーが魔法で作ってくれた木々のおかげでなんとか砂嵐はしのげたけど。 Благодаря тем деревьям, которые сделала Кибеля, нам удалось выжить, но эта жара убивает меня. Уж. Ух ты, ничего себе, какой мощный ветер! おいお前私に捕まれ。このままじゃ吹き飛ばされるぞ。 Эй, протагонист, хватайся за меня, не то сдует. Так, громогласный рев последовал за невероятным ветром. Вы хватаетесь за деревья и друг за друга изо всех сил. Так, ветер продолжает дуть со всех сил какое-то время, но через какое-то время утихает. ようやく止んだみたいだな。それにしてもとんでもねえ風だった。 Фух, похоже, это наконец закончилось. Никогда я не испытывал на себе такой мощный ветер. 見て見て、砂嵐が止んでるよ。 Ой, смотрите, песчаная буря-то прекратилась. お、本当だ。空を覆っていた砂嵐がすっかり消えて。 И правда, ведь та песчаная буря, которая
загрожало само солнце, наконец исчезло. なんだあれ。でかい翼の幻獣がこっちに降りてくるぞ。Что это? Идолон с огромными крыльями опускается к нам с неба. お前、私たちに一体何のよ。 Эй, что тебе от нас надо? ごめんなさい。僕つい力が入りすぎちゃって本当にごめんなさい。Извините, я, похоже, немного перестаралась. Мне очень жаль. なんだかずいぶん腰の低いやつだな。どうやら敵意はないみたいだけど。Ну, похоже, с манерами у тебя все в порядке. Да и не похож ты на врага. 僕フレースベルグって言うんだ。 Да, я совсем не враг. Меня зовут Храйс Велгар. Храйс Велгар. フレースベルグ。 Храйс Велгар. いい名前だな。私はバールだ。 Хорошее よ имя. ろしくな。 Я Баал. Приятно познакомиться. キューはキュベレーだよ。それでこの人がマスターさんなの。 Я Кибели, а там протагонист. よろしくねみんな。たった今砂嵐が止んだ理由を知らないかって。 Приятно с вами познакомиться. Вы там говорили то, что не знаете, почему буря успокоилась? 実はあれ僕がやったんだ。砂嵐で困ってたから竜巻を起こして砂嵐を相殺したの。 Ну, вообще, это моя работа. Я думал, то, что она вас досаждает, поэтому я ее уничтожил при помощи своего собственного торнадо. そうだったんだね。フレースベルグさんのおかげで助かったなの。 Даже так? Значит, ты спасла нас, Храйс Велгар, спасибо. 砂嵐をかき消す竜巻を出せるなんてキュー驚いちゃったなの。 Это просто невероятно, то, что ты можешь создать торнадо, способный уничтожить песчаную бурю. そうかな。 О, правда? 危うく私たちも吹き飛ばされるところだったけどな。 Хотя ты почти убил нас этим торнадо. ごめんなさい。あんな強い竜巻ができると思わなくて。 Извините, я не хотела сделать его настолько сильным. 冗談だよ。助けてくれてありがとな。 Да успокойся, я просто шучу. Спасибо, что спасла нас. それにしても、お前はなんでこんなところに一人でいたんだ？ Ну, как бы то ни было, что ты здесь вообще делаешь в одиночестве? それは。 Ну, どうしたのフレースベルグさん。どこか具合が悪いなの？ в чем дело, Храйс Велгар? Тебе плохо? ありがとう。心配してくれて。 Спасибо, что беспокоитесь обо мне. 僕前は近くの町で暮らしてたんだ。襲ってくる魔物や幻獣と戦いながらね。 Я жила в городе неподалеку, и на нас часто нападали монстры с идолонами. ある日巨大な幻獣が町を攻撃してきて、僕は必死で戦ってそいつを追い払った。 Однажды гигантский идолон напал на нас, и я сражалась так, как только могла, и сумела ее отогнать. でも町を守るために起こした風は大勢の仲間や町の人たちまで傷つけてしまって。 Но из-за ветра, который я создала, чтобы защитить город, пострадало очень много людей. そのせいで僕は町にいられなくなっちゃったんだ。 И из-за этого они выгнали меня из города. それからは誰も傷つけないようにこの砂漠で一人きりで暮らしていたんだ。 Поэтому я решила провести всю свою жизнь в одиночестве, в пустыне, где я не смогла бы навредить кому бы то либо еще. フレースベルグさん、なんだかかわいそうなの。 Храйс Велгар, мне так тебя жаль. 町の連中、助けてくれたやつを追放するなんて許せねえな。 Ну вот ведь паразиты не придумали только выгнать того, кто защищал их город. いいんだ。町の人たちは悪くないよ。
魔力をコントロールできない僕が悪いんだから。 Нет, не обвиняйте их. Это моя вина, что я не могла контролировать свою магию. マスター、僕を旅の仲間に？ Что, этот человек хочет, чтобы я присоединился к вам? そうだな。世界をラグナロクの脅威から救うには強い味方が必要だ。 А хорошая эта идея. Она будет хорошим противником, хорошим союзником при борьбе с Рагнароком. キューもフレースベルグさんと一緒に旅をしたいなの。 Мне она тоже нравится. ありがとう、誘ってくれて。 Спасибо, что попросили меня, правда. でもダメなんだ。魔力をコントロールできない僕じゃきっと迷惑をかけちゃう。 Но я не могу это сделать. Из-за того, что не могу контролировать свою магию, я буду опасен для всех вас. それなら心配いらないぜ。なんせ継承者のデバイスなら魔力を制御することができるからな。 Не беспокойся на этот счет. Твою силу можно ослабить при помощи девайса. むしろ私たちと一緒に行動した方が安全かもしれないぜ。 Если так подумать, то с нами тебе будет для окружающих безопаснее, если бы ты была в одиночку. 本当に？そういうことならぜひ仲間に加えてほしいよ。 Правда? Ну, в таком случае я с удовольствием присоединюсь к вашей группе. もちろんさ。よろしくな、フレースベルグ。 Прекрасно. Мы очень рады приветствовать тебя, Хрейсвельгер. やったね、フレースベルグさん。マスターさんも嬉しそうなの。 Я ненавижу эту игру. Это прекрасно, Хрейсвельгер. Протагонист тоже рад. また仲間ができて僕とっても嬉しいよ。 Да, у меня есть друзья, настоящие друзья. Я так рада. 僕必ず役に立ってみせるから。そうだ、今から僕の力を見せるよ。見ててね、マスター。 Я обещаю, я буду полезный. Да, точно. Давайте я вам покажу, что я умею. Да. おお、すげえな。フレースベルグのやつ、あんなに早く飛べるのか。 Ничего себе, ты умеешь летать так далеко. まだまだこれからだよ。 Да это еще ничего, смотрите на это. Так, Хрейсвельгер пикирует вниз и хватает ближайший камень в ее когте и разрывает его на кусочки. すごいなの。大きな岩山を粉々に砕いちゃったなの。 Ничего себе, она только что раскрошила этот булыжник, как нечего делать. そうかな。けどたくさん褒められてなんだか僕とってもいい気分かも。 Спасибо, спасибо, я просто люблю, когда мне делают комплименты. Так, порхает, порхает, порхает. フレースベルグのやつ、興奮しすぎて翼を猛烈に羽ばたかせてるぞ。 Нет, она так воодушевилась, что ее крылья потеряли контроль. 大きな竜巻がこのままじゃ飛ばされん。 Нет, она создает еще одну торнадо, мы все умрем. Так, всю вашу компанию засосало в невероятно сильное торнадо Хрейсвельгер. После того, как вас хорошенько покрутило, вас выкинуло обратно, как снаряды. どうだったマスター？あれ？マスター？ Ну что, ребята, что вы думаете? Ребята? みんな一体どこに？あれは？ А куда все пошли? Чё? くるくるくるくる目が回るなの。 Помогите, головка кружится. しっかりしろキュベル。 Держись там, Кибели. みんながまたやっちゃったよ。 О нет, не верится, я снова это сделал. すぐに助け
Ребят, подождите, я вас всех спасу.